Дорогие друзья, отложите свои гаджеты, отвернитесь от своих компьютеров. Приготовьте ножницы, клей и бумагу, потому что начинаются бумажные приключения. Аристотель, тюк-тюк, бумажки. В одной довольно бумажной местности жили лось по имени Аристотель и дятел по имени Тюк-Тюк. Однажды, в одно летнее утро, друзья решили отправиться в гости к дедушке Тюк-Тюка. Ведь у дедушки был день рождения, а надо сказать, что Тюк-Тюк очень любил своего дедушку. Тюк, для путешествия нам понадобится карта, Есть! бумажные бутерброды, Есть, Ари! ножницы и клей на всякий бумажный случай, Есть! подарок для дедушки. Подарок для дедушки – это самое главное. Твой дедушка живет у бумажной мельницы. Я думаю, к обеду мы доберемся. Ари перерезал канат, и воздушный шар плавно поднялся над бумажной местностью. Путешествие проходило очень бумажно. Идеальная погода для путешествия. Легкий ветерок, солнышко, птички летают. И не только птички, Ари! Тюк, это ураган! Тюк, отпусти удочку, или мы разобьемся! Я не могу оставить дедушку без подарка! Лучше оставить дедушку без подарка, чем без любимого внука! Тюк, выше клюв. Мы живы, и это главное. И, кстати, мы почти не выбились из графика. По моим расчетам, бумажная мельница покажется через 3, 2, 1. Ари, здесь нет никакой мельницы! Странно. И никакого дедушки здесь тоже нет! Мы летим не в ту сторону! Это не бумажно. Срочно приземляемся. Тюк оказался прав. Шар отнесло ураганом совсем в другую сторону, к леденящему морю. Что же делать, Ари? Теперь мы точно не успеем к дедушке на день рождения. Не надо отчаиваться. Ветер еще может перемениться. А вдруг он переменится не туда, куда нужно? Вдруг нас унесет еще дальше в леденящее море? Тут нужно бумажно подумать. Тюк, кажется, я придумал. Мы сделаем флюгер из бумажного стаканчика. Флюгер будет поворачиваться в ту сторону, куда подует ветер, и мы сможем определить его направление. Ура! Как бумажно! Теперь мы успеем на день рождения к дедушке. Для того, чтобы сделать флюгер, нам понадобится самый обычный бумажный стаканчик, деревянная палочка и красная бумага. На палочке делаем утолщение из клейкой ленты. Теперь нарежем полоски из красной бумаги и наклеим их на стаканчик. Затем отрезаем дно стаканчика и закрепляем стаканчик на палочке. Отлично! Наш флюгер готов! Вскоре стаканчик повернулся в нужную сторону, а значит, ветер, наконец, поменял направление. Теперь можно было отправляться в путь. До дома дедушки Тюка друзья добрались без приключений. Дедушка Тюка был очень рад видеть своего любимого внука. И Тюк был очень рад, что успел вовремя. Но кое-что его все-таки беспокоило. Дедушка, я приготовил для тебя такой замечательный подарок, но он Но он у меня. Тюк,
Поздравь скорее своего дедушку с днем рождения! Это был замечательный день рождения. Дедушка был очень доволен своим подарком и, конечно, своим внуком. Вот так бумажно закончилась и эта история. До новых бумажных встреч!